То есть у нас есть умельцы в Чернигове, которые делают такие красивые вещи. То есть на место традиционное украшение в наших краях на протяжении многих сотен лет, которое очень много говорило о хозяйке. То есть, с одной стороны, это как бы просто совершенно разные вещи, да, то есть, на место могло делаться из чего угодно, и природные какие-то вещи, и плоды, там, и, и камни, и кораллы, и, то есть фантазия ничем не ограничена. Но это характеризует человека, характеризует местность, характеризует, в общем, какое-то настроение, и, вообще говоря, очень привлекает внимание. Если все сделано правильно, то один раз это на место увидишь, и, вообще говоря, потеряешь голову на всю жизнь, и это хорошо. Вот, то есть вот в этом как бы такая идея, что, ну, тут есть представитель областной дирекции по культуре и туризму. То есть, в общем, эти люди ну, больше знают, и они разрабатывают там, по-моему, сейчас продвигается 9 маршрутов. Казацкий маршрут, княжа Даба, палацы, мыстецкие, водные. Вот, и на каждом из этих маршрутов как... А эти бусинки нанизаны очень интересный объект. Это может быть совершенно фантастический краевид, совершенно уникальный какой-то природный памятник. Это может быть архитектура. Это может быть исторические места, откуда пошла там украинская идентичность, украинское самосознание. Это может быть все что угодно. И вообще говоря, вот как бы придумывая вот этот проект в каком-то нашем кругу, мы как раз мечтали о том, чтобы каждый проявлял свою индивидуальность, да, то есть каждая садыба, они все уникальные, да, то есть где-то ловится рыба, где-то там ремесла местные развиваются, то есть нет никаких ограничений. То есть пусть каждый развивает то, к чему лежит душа. Потому что зеленый туризм, ну, с моей точки зрения, он кардинально отличается от традиционного туризма. Посмотрите налево, посмотрите направо, сделайте селфи на фоне там Моны Лизы или на фоне там, там я не знаю, Венецианского моста какого-нибудь. Ну, вот мое субъективное восприятие, что как бы, обычный туризм это отличный способ отдыха, но это отличный способ переключения, это просто способ как бы, вытащить от, ну, отчасти, может быть, это даже бегство от себя. Да? То есть человек погружен в повседневную жизнь, и вот он включается в какой-то идеально подготовленный маршрут и, и просто крутит головой, получает какие-то эмоции и вообще забывает о чем-то другом. А вот э, зеленый туризм это, — это природа, это единение с природой, это, это гармония, это наоборот путь к себе, это совсем другое. Я несколько дней сейчас провел в Мезинском парке, был в сады беззеленого туризма на Краю Света. И там общался с одним человеком, который переживал, что он регулярно бросает семью и приезжает, значит, в этот Мезинский национальный парк, ну, по сути, в нашу Черниговскую Швейцарию. Но говорит, Но ну, семья к счастью понимает, что если я сюда вот не приеду, то я просто всех загрызу. А так возвращается человек полный душевных сил, любящий отец, то есть кормилица, и все нормально, потому что, то есть это совсем это совсем другое. Если говорить о бизнес стороне, то, конечно, людям нужно и, и то и другое. И вот очень хочется поддержать их, очень хочется, чтобы каждый сохраняя вот свою индивидуальность и что, с одной стороны, с другой стороны, чтобы этот, чтобы люди помогали друг другу вот я не видел, какие анкеты раздали. Там, насколько, по-моему, там мы хотели узнать, чтобы... Ну, субъективное ощущение, что вот то, что в Чернигове развито, то есть даже если не сравнивать с Западной Европой, даже с нашими украинскими Карбатами, оно у нас развито, там, мне кажется, в несколько процентов от того, чего могло быть и что, например, в Карпатах наших существует. Вот почему так. И хотя у нас формат пресс-конференции, отчасти потому, что чисто технически уже как-то поздно было переставлять мебель, потому что тут как-то у Тани всегда аншлаг, да? вот. то у меня просьба к присутствующим, чтобы это не было пресс-конференция, мы там чего-то озвучили, вы законспектировали и отписались. То есть здесь сидят люди, которые гораздо больше меня понимают, у них есть больше ответов на вопросы, а еще важнее, какие вопросы, да. И журналисты, в общем-то, люди, имеющие на более широкий взгляд в обществе. То есть вот у меня нет ответа на вопрос, почему оно у нас так слабо развито. Страна одна, законодательство одна законодательство одно. Ну, люди как бы и мыслят очень похоже. Но не совсем, да? Вот почему? Природа у нас ничуть не хуже, чем в тех же Карпатах. Да, у нас горы пониже, зато у нас такое количество рек и озер, что, на мой взгляд, это перекрывает горы. Ну, в качестве примера, вот здесь сидит Влад Кириченко, он расскажет о маршруте. Он... Мы участвовали с одесситами в регате, после этого Алаверды сделали одессит, и сейчас регулярно ездят на наш сноб, да, То есть Влад для них проводит походы, они там оттуда возвращаются обновленные, то есть после вот... После Одессы они, то есть, они открыли для себя наше черниговское полесье. И вот они уже подсели, они уже, для них это уже стало неотъемлемой частью. Они все время возвращаются. Вот, то есть людям это нужно, но сервиса какого-то это дело не налажено. Вот. Поэтому, ну и. Вот, собственно, хотелось бы, чтобы это, может быть, было что-то среднее между пресс-конференцией и круглым столом, то есть, чтобы любой человек мог задать вопрос и любой человек дать ответ.